Новий патрульний поліції в шитомірі. Сьогодні прийшла черга, що нашого міста практично 27 міст України. До кінця цього року будуть охоплені цією справою. Це добра справа. Тому що ми починаємо сьогодні її житою. Сьогодні будемо набирати 230 поліцейських патрульних. Це початок. До 26 жовтня буде тривати на прийом заявок, і після цього ми розпочнемо набор спочатку конкурс, потім тести А потом, примерно 7 декабря мы начнем обучение новых полицейских подруг. Я думаю, что порядка 15-20 февраля на улице Житомира выйдут новые полицейские патрульные. Кроме того, есть еще одна хорошая новость для вас сегодня. Мы обещали подумать, как сделать 1 октября. 1 не получается, но 9 октября заработает полицейский патруль, первый дорожный полицейский патруль в стране по трассе Житомир Киев. С этой трассы уйдет ГАИ, уйдет вся остальная милиция и будет вся трасса отдана Департаменту патрульной службы МВС Украины. Мы будем набирать 180 патрульных для города и еще 40 человек для этой трассы. А пока эту трассу будут обслуживать полицейские из других городов. Сегодня я обращаюсь ко всей молодежи, которая здесь. Очень важно, чтобы вы поддержали эту полицию. Почему? Потому что это ваша новая полиция. Не боялись подавать заявки. Первый день у нас подало больше всех заявок Черкасы. 1630 заявок подано. Сейчас с 9 утра на этот момент времени у вас практически 1200. Есть шанс поставить рекорд. Что значит рекорд? Рекорд это качество полицейских, которые будут работать на вас, служить и защищать. Теперь я просил бы полицейских подойти ко мне. Ребята. Подходите, пожалуйста, ребят. Очень важно, я прошу, чтобы каждый из них рассказал, кем он был в прошлой жизни, где учился, что делал, как служил, как сдал экзамены. Это очень важно, чтобы каждый послушал то, что они такие же, как вы, и что каждый из вас может пройти этот путь. Прошу. міста Києва, Мар'яни, Олександра. Навчалася в Академії праці та соціальних відносин Федерації з України. На даний момент працюю в місті Києва, всім хочу побажати присутнім терпіння, надії, віри в нас, в те, що все зміниться на краще, Нам дуже потрібна ваша підтримка. І я дуже радий, що багато сьогодні було людей, які прийшли і подали свою анкету заповнену. Бажаю їм терпіння, наснахи та успіху. Я, поняття, матромані. Доброго дня, мене звати Рудзінський Сергій Іванович. Я з Житомирської області, Іванівського району ЗСМТ Тедобу. Я задоволений і пишаюся тим, що маю змогу стояти тут перед вами, адже. Ми разом з моїми колегами і разом з тими людьми, які подадуть заявку в поліцію, будемо разом змінювати нашу країну на краще. Всім дякую. Слава Україні! А зараз я надаю слово вашему прикольно розповідати. Знаєте, велика честь сьогодні буде тут. Я дивлюсь на цих хлопців. І... Мені прийшла така думка, що неріжний камінь фундаменту будь-якої держави. Це правоохоронна система. Сполучені Штати відбулись тільки тоді, коли них з'явились шерифи. Вони відбудували ті Сполучені Штати, які зараз ми знаємо. Британська імперія це поліцейський дом. І ви знаєте, я сьогодні наочно побачив, що ми закладуємо наріжний камінь тої держави, яку ми всі хочемо розбудувати. Я впевнений, що ми разом пройдемо цей шлях, я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми побудуємо європейську демократичну державу. Та вже і в нашому рідному місті однієї з наймасштабніших і в той же час однієї з найважливіших реформ України, реформи органів внутрішніх справ. Служити і захищати. Ви знаєте, це не просто предотвраїв поліції. Це суть. Нової структури, нова якість, новий, нові європейські підходи до роботи, нове мислення. Я переконаний, що зовсім скоро ми вже відчуємо зміни на краще. Я переконаний, що зовсім скоро ми отримаємо сучасну структуру справжнього європейського. Вы знаете, как сказал Александр Борисович, мы идем на рекорд. А сейчас я дам слово керівнику патрульної службы Украины Александр Фанцевичу. Александр Фацевич, майор, бывший командир батальона «Свидетельство». Того батальона, который героично себе в Гавловайске, в Углегорске, в Дебальске. Два месяца, как Александр возглавил сотрудничество. Добрый день. Сейчас на данный момент уже 1200 заявок. Это показывает то, что действительно желание жителей Житомира очень большое изменить и улучшить систему. И с нашей стороны, в первую очередь, это чем больше будет заявок, тем лучше будет качественнее будет наш набор. Ребята в начальном этапе где-то где будет, не, не будет у них хватать э, опыта, но у них будет желание, желание изменить, желание вам помочь, желание вас защитить. А, и лучший показатель для них в первую очередь э, это ваше доверие. Патрульная полиция приступила к работе, получила уровень доверия у киевлян за два месяца. 85%. Я вам скажу. Ты там страну не построишь. Нужно научить другие и работать. Я перед тем, как мы пожелаем доброго пути этому проекту, хочу вам еще кое-что сказать. Прошу извинить меня, что мы задержались, но очень важная была задержка. Мы сегодня на полигоне Национальной гвардии Возле Киева. Впервые опробовали новую бригаду Национальной гвардии, первую боевую бригаду по стандартам НАТО. И там продемонстрировали новое вооружение, которое поступило на Украину совсем недавно. В том числе и американское вооружение, в том числе специальные снайперские винтовки бары, которые останавливаются в технику и живую силу врага. В том числе специальные э, передвижные наши ракеты Стубны, которые поражают бронетанковую мощь. Таким образом, мы делаем бригаду национальной гвардии и меняем также национальную гвардию, как и наша э, как и создаем нашу полицию, для того, чтобы полностью перестроить систему. Вот это такой патрон. Этот патрон э, для новой снайперской винтовки пары, которая поступила на вооружение национальной гвардии. А сегодня я желаю только одного. Чтобы старая система, которая гласила карать и крышевать, была изменена на новую систему. Служить и защищать. Слава Украине! Добрый путь полиция! Okay, yeah. <laughs> Дві місяці сьогодні як якраз сезон голтувати. Я з'ясую. Добре, дякую. Можна взятися? Може, що ми зареєструємося. Зареєструємо. Можна взяти, що там

День какой неведомо в никаком году.